Седина в голову, бес в ребро. Неравный брак прекраснодушного английского художника Джорджа Уотса и его удивительные картины. Джордж Фредерик Уотс. Годы жизни. 1817-1904. Художник-символист, которого современники называли английским Микеланджело за его приверженность к традициям старых итальянских мастеров. Впрочем, идеи и смыслы в живописи для Уотса были важнее, нежели просто отображение действительности. Возможно, потому его картины интересны и необычны, совсем не похожи на привычные работы академистов и прерафаэлитов. Джордж Уотс родился в семье мастера по изготовлению музыкальных инструментов. Рано остался без матери, да и крепким здоровьем и физической силой не отличался. Потому среди отвязных лондонских пацанов был далеко не на лучшем счету. Он ходил в воскресную школу, однако тамошняя система образования напрочь отвратила думающего и сомневающегося мальчика от религии. Зато в той школе он познакомился с выдающимися образцами классической литературы, в частности с Илиадой Гомера, что определило его умонастроение и любовь к искусству прошлого на всю жизнь. В 10 лет он стал учеником скульптора Уильяма Беннеса, благо проявлял хорошие художественные способности, а отец разумно решил, что их нужно развивать и учиться. Это давало некоторые преимущества. Например, он мог бесплатно посетить Британский музей, где восхищался выставленными там скульптурами древнегреческих мастеров. А в 18 лет поступил в Королевскую академию живописи, однако учился он там без большого желания, потому вскоре ее покинул. Возможно, развлечения молодости оказались слишком привлекательны, чтобы тратить еще несколько лет на учебу, тем более, что благодаря своему другу и меценату Александра Ионидиса он получал достаточно хорошо оплачиваемых заказов на портреты. Первые серьезные деньги, 300 фунтов, он получил в качестве премии за свою картину «Триумфальное шествие Каратакуса по улицам Рима» и потратил их на поездку в континентальную Европу. Посетил Францию, а затем Италию, где, наконец, мог воочию увидеть старое итальянское искусство во всем его многообразии, в частности, флорентийские фрески, о которых только слышал. Он стал явным приверженцем стиля старых итальянских мастеров. Не случайно сами итальянцы почтительно обращались к нему «сеньор» и досконально постиг саму суть их живописи. Когда Уотс вернулся в Англию, то был неприятно поражен обилием открывшихся перед ним социальных проблем, которые раньше в силу возраста просто не замечал. Он написал несколько животрепещущих картин в стиле русских художников-передвижников, где пытался показать страдания бедных и рабочего класса. Либеральная пресса относилась к художнику благосклонно, но гораздо важнее были связи среди местных арт-дилеров, меценатов и представителей искусства. Именно благодаря им Уотс мог находить выгодные заказы, тем самым составляя больше времени не для ремесленной портретной работы, а для чистого творчества, работы над чувственными женскими образами, вдохновленными картинами своего приятеля Россетти, только переработанными с учетом традиций итальянской живописи и художественного видения самого Уотса. Но для этого нужны натурщицы. Так он познакомился с очаровательной Эллен Терри и безумно влюбился в нее. В итоге даже сделал предложение. Вот только сам Уотс тогда был старше ее на 30 лет. Они познакомились благодаря общему другу Тому Тейлору и поженились 20 февраля 1864 года, всего за 7 дней до 17-летия Эллен. Уотс годился ей в отцы. В итоге они расстались в течение года после свадьбы, но Уотс не сразу развелся с ней. При разводе поставил условие, что будет выплачивать ей пособие, отцу, и Эллен никогда не вернется на сцену. Терри быстро дала ему развод и вернулась домой к родителям. В общем, любовь зла, а кризис среднего возраста сыграл с художником злую шутку. Да и любил он скорее придуманный образ, воплощенный на своих замечательных картинах, а не саму девицу. В 1886 году, в возрасте 69 лет, Уотс женился во второй раз на Мэри Фрейзер Тайтлер, шотландском дизайнере и бенчере, которой тогда было 36 лет. В 1891 году он купил землю недалеко от Комптона, к югу от Гилфорда, в графстве Суррей. Супруги назвали дом Лимнерслис, сочетая слова «лимнер» или «художник» с «лизен» или «глин», и построили неподалеку галерею Уотса,
Музей, посвященный его творчеству, первую и теперь единственную специально построенную галерею в Великобритании, посвященную одному художнику, которая открылась в апреле 1904 года, незадолго до его смерти. В период с 2006 по 2011 год она была значительно расширена. Разбогатев на своих картинах, Уотс проводил многочисленные выставки для простого народа. Он искренне считал, что к искусству должны приобщаться все и не нужно брать с неимущих деньги за просмотр картин, а одной из главных бед современности является жадность. Лучшими картинами художника являются «Надежда» и «Маммон», которые олицетворяют собою своеобразный протест против жадности. Интересно, а сколько сейчас есть и было художников, которые бесплатно раздавали свои работы картинным галереям, чтобы люди могли увидеть их? Действительно, Уотс — редкое исключение из правил. Спасибо, что досмотрели до конца. Лайк и комментарий помогают видео, а спонсорство — всему каналу. Если хотите поддержать проект, кнопка под видео. А если ищете современное искусство и товары ручной работы, загляните на alebrio.ru, международный маркетплейс, где коллекционеры и ценители уникальных вещей покупают работы напрямую у авторов.